Всем привет! Меня зовут Наташа Васильева, это мой канал на YouTube и подкаст «Сразу президенты», где мы обсуждаем вопросы иммиграции и поиска работы. Недавно меня попросили записать видео про мой рабочий день в Амазоне, и, если честно, я задумалась, потому что обычно люди записывают такие видео в формате влога, но это тот формат, на который я пока не готова. Поэтому я задумалась, могу ли я рассказать что-то интересное в обычном своем формате подкаста. Но также примерно в это время мне написала другая девушка, которая задала мне несколько очень детальных вопросов о том, как мы работаем в Амазоне. И я, в принципе, подумала, что да, эти две темы можно объединить в одну. Поэтому в этом видео я расскажу о своем личном рабочем дне, который, возможно, покажется вам странным, потому что он не совсем стандартный. Но и также расскажу немножко деталей о том, как люди работают в Амазоне, какими тулами они пользуются, не знаю, насколько Amazon контролирует наше рабочее время, в какие часы мы работаем и прочие такие вопросы. Ну и начну я с того, что будильник у меня стоит на 6:40 утра. Это примерно время, в которое я встаю. Иногда я встаю раньше без будильника. Когда у меня встречи начинаются в 7 утра, такое бывает, потому что я работаю с Индией, я расскажу об этом чуть позднее, я встаю раньше. Но, в принципе, да, 6:40 утра — это то, во сколько я встаю, проверяю какие-то нерабочие сообщения и иду на пробежку. Я бегаю каждый день в таком расслабленном режиме сейчас, 15-20 минут. В какие-то моменты своей жизни я бегала долгие дистанции, готовилась к полумарафонам и так далее. Сейчас для меня пробежка — это просто такой хороший рутинный способ начать мое утро. Поэтому практически всегда, и за исключением тех дней, когда я куда-то улетаю рано утром, я иду на пробежку. После пробежки я завтракаю и начинаю работать. Я всегда начинаю работать из дома, несмотря на то, что сейчас в Амазоне обязательные 3 дня в неделю. Я не приезжаю в офис с самого утра. Обычно я приезжаю в офис примерно в обед. Опять же, я расскажу об этом позже. И это связано с тем, что, во-первых, мне, в принципе, не хочется никуда ехать рано утром. А во-вторых, потому что у меня очень рано начинаются встречи. То есть, как я уже сказала, я работаю с Индией, у меня бывают встречи в 7 утра, бывает 7:30, но редко. Но, наверное, в 8 утра у меня уже стандартно назначены встречи. Связано это с тем, что с Индией у нас 12 часов разницы, и, по сути, раннее утро — это единственное время, когда Индия еще работает, и мы можем с ними пообщаться. И тоже у меня спросили, как у нас происходят встречи, по видеозвонкам или офлайн. Оффлайн встреч на самом деле очень мало. Ну, понятно, что с Индией оффлайн встречи невозможны, только когда люди приезжают в командировки. Но на самом деле, даже если мы работаем с американскими командами, обычно люди разбросаны по стране. То есть даже вот в моей команде у нас довольно много людей в Сиэтле. Сиэтл — это головной офис Амазона, headquarter. Но в то же время у меня есть коллеги в Портленде, в Орегоне, в Нью-Йорке, в Денвере, Колорадо, в Чикаго и в других городах. Поэтому крайне редко, наверное, только если встречи 1 на 1, мы можем проводить их офлайн, допустим, с коллегами, которые здесь. Но чаще всего это конференц-связь. Возможно, бывает, допустим, когда несколько людей в офисе, они просто берут себе конференц-комнату, снимают и звонят оттуда, но опять же по видеосвязи, потому что практически всегда есть люди, которые подключаются либо из других офисов, либо из дома. Опять же, Amazon обязывает сейчас людей ходить в офис 3 дня в неделю, но обязательных дней у нас нет. То есть люди могут выбирать любые 3 дня, которые им нравятся, чтобы ходить в офис. Поэтому даже если люди работают в одном офисе, не факт, что они будут в момент встречи все в офисе. Ну и еще один момент. Опять же, Amazon жестко довольно сейчас уже контролирует эти 3 дня в офисе. То есть каждый раз, когда мы приходим в офис, мы свайпаем свой бэдж, и есть так называемые бэдж-репорты, которые каждую неделю отправляются менеджеру
чтобы посмотреть, сколько раз в неделю человек был в офисе. И да, мы можем ходить меньше 3 дней в неделю в офис, но должна быть уважительная причина. Там, либо болезнь, либо когда человек куда-то уезжает и работает какое-то время из другого места. Кстати, это даже прописано у нас в договоре, что 4 недели в году мы можем работать из другого штата или другой страны, за исключением стран, которые добавлены в список неблагонадежных. Но да, 4 недели я могу работать с какого-то другого места, но опять же я должна уведомить об этом своего менеджера. И 4 недели, кстати, связаны не только с политикой Амазона, но и с американским налоговым законодательством. Насколько я понимаю, больше... Я могу ошибаться, но, по-моему, если вы больше 1 месяца живете в другом штате, то вам нужно регистрироваться там как налоговый резидент и за это время платить налоги другому штату, тому, в котором вы проживали. Вот, то есть, да, практически все встречи проходят по видеозвонкам. И у Амазона есть свое собственное приложение для видеозвонков, которое называется Amazon Chime. Если честно, Amazon Chime — одно из худших приложений для видеозвонков, которым я пользовалась. Постоянно какие-то происходят баги и так далее. Но да, это амазоновское собственное приложение, и это то, чем мы чаще всего пользуемся для видеозвонков. Но также есть Slack. Довольно много людей, большинство людей, мне кажется, в Амазоне будут пользоваться Slack просто для переписки, и частенько для видеозвонков тоже, если с Чаймом какие-то проблемы. Но да, Google Meet, Zoom мы не пользуемся, потому что у нас есть свои приложения. Я, кстати, не знаю, насколько они разрешены или запрещены для установки на рабочие компьютеры. То есть у нас есть определенный список софтвера, который мы можем устанавливать без проблем на свой компьютер, и есть весь остальной софтвер, для которого нам нужно подтверждение от IT, что это безопасный софтвер, чтобы его установить. Но в остальном я могу сказать, что нас, как сотрудников, контролируют довольно мало. То есть никто не контролирует, сколько времени, сколько часов в день я работаю, как в офисе, так и в принципе. То есть, допустим, когда я прихожу в офис вот эти 3 дня в неделю, да, я должна свайпнуть свой бэдж, и это отправляется в бэдж-репорт, но время не фиксируется. То есть неважно, сколько времени я провожу в офисе, я могу провести там 20 минут и уйти, это засчитается за полный рабочий день. Я помню, в какие-то моменты люди, которые живут рядом с офисами, например, в центре Сиэтла, у нас есть такая фишка, что в некоторых офисах есть кофейни, и в них бесплатный кофе для сотрудников Амазона. И вот люди выходили из дома 3 дня в неделю, чтобы сходить в амазоновский офис, взять бесплатный кофе и заодно свайпнуть свой бэдж. Вот с этим как-то пытались бороться, я не знаю, то есть, возможно, вот это вот 5-минутные отмечания в офисе, возможно, их как-то пытались прикрыть, и я не знаю, чем вся эта история закончилась. Возможно, как-то какое-то минимальное время фиксируется, но точно, да, допустим, если вы проведете в офисе час, этого больше, чем достаточно. И я помню, что когда у нас только ввели вот эти 3 обязательных дня в мае прошлого года, ходили разные слухи, то есть ходили слухи, что, возможно, в какой-то момент увеличат постепенно 3 дня до 5, то есть обяжут всех ходить в офис 5 дней. Это был один слух, который был довольно странный, потому что я помню тоже, опять же, по нашим корпоративным рассылкам гуляла статистика до ковидная, где, по-моему, 2019 года, которая показывала, что до начала ковида амазоновские сотрудники в США ходили в офис в среднем 3,2 дня, по-моему, в неделю. То есть в 5 дней в неделю никто не ходил, даже когда это было обязательно. Вот. Также ходил слух о том, что, возможно, сделают минимально 5 часов обязательные в офисе в те дни, когда нужно приходить в офис. Но, опять же, прошел год, ничего из этого не случилось, и, как я могу сейчас замечать, этих слухов становится все меньше. То есть об этом люди говорят все меньше, и мне кажется, что вероятность, что это введут когда-то в ближайшее время, небольшая. Это также связано с тем, что, на самом деле,
сами вот эти 3 дня в неделю обязательно — это довольно непопулярная мера в самом Амазоне. Я помню, в 2022 году, когда только заканчивался ковид и поговаривали о том, что, возможно, в какой-то момент мы вернемся в офис, мое подразделение на тот момент, я работала в другом подразделении, которое занималось софтвером для амазоновских складов. То есть большая часть людей, которые работали в этом подразделении, это были программисты, айтишники, девелоперы. И да, вот среди них проводили опрос, в котором были разные варианты ответа, но вопрос был в том, сколько дней вы хотите ходить в офис. И вот 2 варианта ответа, которые набрали 80% совокупно голосов, были несколько раз в месяц, то есть реже, чем 1 раз в неделю, и 1 раз в месяц. По-моему, еще был вариант ответа раз в квартал. Раз в квартал — это то, как мы, в принципе, и встречались в ковидные времена. То есть раз в квартал обычно у нас происходит то, что называется офсайт, когда вся команда съезжается в один офис и неделю работает все вместе. В этот момент происходят какие-то брейнштормы, какое-то планирование стратегическое, возможно, какие-то встречи с партнерскими командами, если они тоже находятся в этом офисе. И в то же время тимбилдинг, тоже был вопрос, как мы проводим время с коллегами в нерабочее время. Ну, если честно, не часто я провожу время с коллегами в нерабочее время. Бывают какие-то амазоновские ивенты, бывают какие-то концерты, я не знаю, перед Новым годом, допустим, или на какие-то праздники. Вот иногда я могу сходить с коллегами на такие мероприятия, но чаще всего нерабочее время с коллегами мы проводим во время этих офсайтов. То есть чаще всего офсайты происходят здесь, в Сиэтле, потому что большинство команды здесь. И да, у нас планируются какие-то тим-ланчи или тим-динеры, ну то есть обед или ужин с коллегами. Обычно планируется какой-то ивент, мы идем куда-то. Ну, из того, что я помню, был квест выйти из комнаты. Как-то раз мы ходили топоры кидать. В боулинг мы как-то раз ходили. Ну, вот такие мероприятия. 1 день в неделю. И также чаще всего планируется волонтерский ивент. То есть вот за то время, пока я вот сейчас в своей новой команде, мы 2 раза ездили в Foodbank. Это такой определительный центр еды для малоимущих. И мы раскладывали еду. И 1 раз у нас было что-то вроде субботника, называется Adopt a Street, когда люди ходят и убирают улицы от мусора. Довольно интересно, что такие занятия действительно очень сплочают. То есть вот мне кажется, что наиболее классное время с коллегами и вот с точки зрения там каких-то разговоров более глубоких и с точки зрения там узнавания друг друга получше были вот именно на таких волонтерских ивентах, потому что обычно ты работаешь там с кем-то в паре или в тройке, и да, из-за того, что вам где-то, ну не знаю, часа 3-4 вы вместе работаете, да, кстати, это происходит в рабочее время, выделяется полрабочего дня на волонтерский ивент, вы как-то, я не знаю, общаетесь в принципе обо всем, узнаете друг друга получше, рассказываете там какие-то истории из своей прошлой жизни. Вот, это насчет проведения нерабочего времени с коллегами. Вернусь обратно к своему рабочему дню. И, как я уже сказала, где-то с 7-8 утра у меня начинаются встречи с индийскими командами. Если есть встречи с Европой, они тоже бывают вот в это раннее утреннее время. Но с Европой я сейчас работаю мало, поэтому с Индией и встречи эти заканчиваются где-то около 9 утра, потому что в этот момент индийские команды заканчивают свою работу. И немножко расскажу о том, чем я вообще занимаюсь. Я работаю в подразделении, которое занимается потребительскими товарами на сайте amazon.com, то есть на американской площадке электронной торговли. Моя конкретная команда — это консалтинговая команда, то есть у нас нет своих девелоперов, но мы анализируем каталог и пытаемся разработать масштабируемые алгоритмы поиска ошибок в каталоге и исправления этих ошибок в каталоге. То есть мы разрабатываем эти механизмы, делаем некий драфт и потом отдаем это другим командам на разработку. То есть это такая исследовательская работа, по большому счету.
И наша команда, она как бы является консалтинговой для Амазона. Я, допустим, лично чаще всего занимаюсь ошибками с количеством товара. Допустим, если вы заказали упаковку из 10 соков, и вам прислали вместо 10 один, то вот это вот как раз косяк, который пытаюсь решать я. А в Индии у нас сидят команды, которые именно работают с конкретными кейсами, когда покупатели оформляют много возвратов на один и тот же товар, Amazon понимает, что, скорее всего, у нас что-то не так, и индийские команды пытаются разобраться, в чем дело. Там, если у нас косяк в каталоге, или, возможно, наш вендор накосячил своими этикетками, или на складе что-то не так, на складе неправильно работает бизнес-процесс, или еще что-то. Я работаю с этими командами и иногда подкидываю им работу, потому что когда мы находим какой-то новый механизм поиска этих ошибок, мы это делаем, как сказать, проактивно, в отличие от индийских команд, которые делают это реактивно в ответ на возврат от покупателя. Я подбрасываю им дополнительную работу, чтобы они до того, как покупатели оформили нам кучу возвратов, решали какие-то проблемы в каталоге. Довольно забавно, у нас такая команда, которую люди либо очень любят, либо ненавидят, потому что мы чаще всего подбрасываем людям дополнительную работу, либо если какой-то бизнес-процесс работает очень плохо, то мы пытаемся это решить. Вот, допустим, для индийских команд чаще всего мы упрощаем их бизнес-процессы, потому что мы постоянно с ними общаемся. Если у них возникают какие-то проблемы или если они делают какую-то ручную работу, которую можно автоматизировать, вот мы пытаемся им с этим помочь. Вкратце как-то так. И, как я уже сказала, в 9 утра по нашему тихоокеанскому времени Индия заканчивает работать. И у меня в этот момент либо какие-то еще дополнительные встречи, допустим, с американскими командами, которые на восточном побережье, мы тоже стараемся встречаться пораньше, потому что у них на 3 часа меньше, чем у нас. Но либо у меня такое более свободное время, и, например, по вторникам и четвергам в 9 утра я занимаюсь спортом. Мы с Юрой уже 2 года занимаемся фитнесом дома с весами, с тренеркой из Кривого Рога, Соней. Кстати, Соня набирает клиентов сейчас, насколько я знаю, так что, если интересно, пишите в личку, она действительно классная. И после этого примерно в 10, когда я заканчиваю, я, возможно, еще делаю какую-то небольшую работу дома, или если у меня есть встречи, я провожу встречи. Но в дни, когда мне нужно ехать в офис, примерно в это время я начинаю собираться в офис, и планирую я примерно так, чтобы перекусить где-то по дороге и приехать в офис как раз после обеда и работать вторую половину своего дня. Езжу на работу я сейчас на автобусе, что тоже очень необычно для Америки, потому что с общественным транспортом здесь чаще всего беда. Но мы живем в самом Сиэтле, мы живем сейчас не в центральном районе Сиэтла, поэтому мне где-то 35 минут, наверное, на автобусе до офиса. Общая дорога у меня занимает, наверное, минут 50 с ходьбой до и от автобуса. Почему я езжу на автобусе? Потому что у нас с Юрой 1 на 2 машина. Юра работает не в Сиэтле, Юра работает в соседнем городе Белвью, и ему, например, 20 минут на машине до офиса, на автобусах он может ехать туда часа полтора, если я не ошибаюсь, на нескольких автобусах, по-моему, на 2. Вот, и как бы да, это как раз говорит о том, что общественный транспорт здесь не очень развит. Я знаю, что сейчас довольно большая программа строительства у Сиэтла и окрестностей, инфраструктурная. Сейчас у нас всего 1 ветка метро в городе, которая, точнее, не метро, а легкого метро, то, что такой полутрамвай, который в какой-то момент уходит под землю, который идет от аэропорта до центра города и потом в северные районы. Планируется, что, по-моему, к 2040 году будет 5 веток, и они будут связывать все эти основные города, которые здесь есть, включая Белвью, Редмонд и некоторые другие. Но да, в данный момент
общественный транспорт не такой хороший. От центра Сиэтла, в принципе, куда угодно можно доехать. Но, да, вот, допустим, из нашего района в Белвью уже очень проблематично. И да, когда мы только приехали в Сиэтл, мы жили в самом центре города, мы жили в даунтауне, в квартире, и тогда я ходила на работу пешком. У меня было где-то полчаса пешком до работы, до офиса. Это прям идеально для меня. Приезжаю, как я уже сказала, я на работу где-то после обеда, не знаю, чуть позже 12, и чаще всего у меня опять встречи где-то примерно до 3 часов дня, а в 3 часа дня чаще всего уже все встречи у меня заканчиваются, ну, за исключением того, если мне нужно встретиться с кем-то в Сиэтле на местности. Встречи стараются назначать до 3 часов дня по тихоокеанскому времени, потому что это 6 часов вечера по восточному времени. И после этого как раз где-то с 3 у меня время на работу, на аналитику. Чем вообще занимается продакт в Амазоне? На самом деле, мне кажется, что это наименее определенная должность, потому что продакт будет очень сильно зависеть от того, в каком подразделении вы работаете, с каким продуктом вы работаете. А продукт это может быть все что угодно, это может быть софтвер, это может быть сервис, это может быть какая-то фича, все что угодно. Опять же, продукт может быть на разном уровне завершенности, то есть это может быть новая идея, это может быть что-то существующее, где нужна просто поддержка, это может быть что-то существующее, но где добавляются какие-то новые фичи все время и так далее. В общем, да, работа продукта очень сильно зависит от того, в какой команде и с каким продуктом человек работает. В моем случае я могу сказать, что моя работа продукта очень тесно связана с работой аналитика, и, если честно, из-за того, что наша команда именно занимается анализом данных и вот поиском этих дефектов, я на самом деле, я пришла в Amazon старшим финансовым аналитиком, и финансы — это то, где было большинство моей карьеры. В других видео я рассказывала, что я работала в хедж-фондах 6,5 лет. И, в принципе, когда я пыталась уйти из финансов внутри Амазона, я в первую очередь искала для себя должности аналитиков данных, и продукта мне предложили абсолютно случайно, просто команда, в которую я подавалась на аналитика данных, сказала мне, что та должность уже занята, но они считают, что я очень подхожу на продукта. И, если честно, я была немножко удивлена этим предложением, потому что я вообще ничего не понимала, я не знала, что делает продукт в тот момент. Но сейчас я поняла, что вот конкретно в этой команде мне очень нравится, потому что продакт совмещает в себе то, что называется stakeholder management. Это вот как раз встречи, работы с партнерскими командами и так далее. И в таких компаниях больших, как Amazon, будет очень много работы с партнерскими командами, потому что практически любой продукт, которым вы можете заниматься, он будет делаться не одной командой. Потому что настолько все взаимосвязано, настолько взаимосвязаны разные бизнес-процессы. Например, моя команда занимается ошибками в каталоге, но мы работаем, допустим, с командами, которые занимаются то, что называется operations, то есть складами, тем, как бизнес-процессы происходят на складах. Также мы работаем с софтверными командами, потому что мы либо даем им идеи, что нужно сделать, либо мы даем им прототипы, чтобы они сделали нам готовый софтвер. Поэтому также мы работаем с индийскими командами, как я уже сказала, и со многими другими. Поэтому продакт очень много проводит времени на этих встречах. И в Амазоне есть такая фишка, что практически на любую встречу должен быть какой-то документ. Будь это, не знаю, one-pager, two-pager, то есть там двухстраничный, одностраничный документ, как маленькая брошюрка, которая рассказывает о какой-то идее,
или это 6-страничный документ, это уже более детальное описание какого-то уже проработанного проекта, либо то, что называется peer FAQ, это ответы на часто задаваемые вопросы о продукте. Также могут быть какие-то wiki, которые просто объясняют новые термины для людей, которые не совсем в этом разбираются и прочее. И вот чаще всего на встречах обсуждается какой-то документ, и человек, который отвечает за этот проект, этот документ пишет. И чаще всего этим занимаются именно продукты. То есть большая часть моей работы — это написание каких-то документов. И так как моя команда очень связана с аналитикой данных, то я сначала анализирую данные, а потом пишу документы на основании этого анализа данных. Это в основном большая часть моей работы. 30% своего рабочего времени я занимаюсь именно аналитикой и написанием документов, 40% своего времени я провожу на встречах с разными командами, и оставшееся время как получится. Если честно, а я даже не знаю, что еще могу делать, но появляется иногда какая-то текучка, кому-то что-то объяснить, тоже, по сути, встретиться. Допустим, дать задание нашей команде именно дата-аналитиков сделать какой-то дэшборд, визуализацию какую-то. То есть, допустим, данные я, скорее всего, буду анализировать сама, когда мне нужно развить идею. Но, допустим, если мне нужна визуализация, я попрошу об этом нашу команду аналитиков. Или иногда, если мне нужно прям очень глубокое исследование, на которое у меня нет времени, я тоже попрошу об этом нашу команду аналитиков. Вот, примерно так проходит моя работа. Чем отличается продукт от project manager? Часто это очень похожие должности, но project больше занимается именно администрированием каких-то бизнес-процессов, то есть они отвечают за то, чтобы команда сделала то, что она пообещала сделать. То есть чтобы все было сделано в срок, согласно требованиям и так далее. Продукты отвечают за это намного меньше, то есть мы именно анализируем данные, генерим идеи. И в моей команде, допустим, был один project manager. Кстати, в Амазоне они называются не project, а program, потому что довольно мало вот таких прям узких проектов. Обычно эти проекты объединяются в большую программу, и вот, соответственно, project-менеджеры руководят всей программой обычно. И да, у меня в команде был один program-менеджер, который сейчас тоже стал продуктом. Потому что, да, и это именно специфика команды, потому что у нас нету своих девелоперов. То есть, когда мы сделаем прототип и отдадим его партнерской команде, там уже будут свои программ-менеджеры, которые будут отвечать за реализацию этого продукта. Вот так примерно проходит мой рабочий день. Работать я заканчиваю, наверное, в среднем часов в 5, максимум в 6, когда у меня бывают какие-то более длительные перерывы в середине дня. Но примерно так. И да, наверное, вот где-то уже часов с 5 я начинаю назначать волонтерство, если у меня есть волонтерство. Я уже тоже рассказывала в своих других видео, что я волонтерю с Upwardly Global. Они присылают мне людей чаще всего либо на пробное интервью, либо просто поговорить, то, что называется informational интервью. Это люди, которые недавно приехали в Америку и ищут свою первую работу. Соответственно, да, я помогаю им с резюме или отвечаю на вопросы по прохождению интервью, вот такие вещи. Чаще всего 1-2 раза в неделю я встречаюсь с этими людьми. И также иногда я делаю презентации для нескольких организаций, которые тоже нон-профитов, которые занимаются ментальным здоровьем. Я рассказываю про свой ПТСР. И тоже вот эти презентации обычно я назначаю вот как раз на конец рабочего дня. Еще где-то раз в неделю я снимаю YouTube. Если я снимаю свои видео, то вот как раз как сейчас я их снимаю также в конце рабочего дня. Сейчас, когда лето и хорошая погода, я люблю снимать на улице, потому что я, в принципе, люблю находиться на улице. Наверное, где-то часам к 7 примерно я уже заканчиваю все свои дела
рабочие и волонтерские. Если я в офисе, я еду домой. Я очень люблю гулять по вечерам, это разгружает мозги, и в то же время я люблю, допустим, послушать аудиокнигу или подкаст или что-то такое. Обычно я делаю это во время прогулок. Соответственно, я могу погулять по центру Сиэтла, либо я могу приехать в свой район погулять. У нас здесь недалеко, где-то в получасе ходьбы от нашего дома залив, то, что называется Алкай-Бич, пляж. Вот я могу сходить туда. Также примерно в это время я общаюсь с друзьями. У нас не очень много друзей здесь на местности, и с ними, если мы встречаемся, мы обычно встречаемся по выходным. Но у меня большинство, наверное, моих самых близких друзей разбросаны по всему миру, и чаще всего где-то в европейской часовой зоне. Поэтому общаемся мы по голосовым. И вот это тоже то, что я люблю делать вечером, гулять и записывать людям голосовые сообщения. Довольно странный метод общения, но действительно, особенно когда мы переехали в Америку, я поняла, что без голосовых сообщений я бы, наверное, вообще перестала бы с кем-то в этой жизни общаться. А так, да, мои самые близкие друзья знают, что я люблю записывать 20-30-минутные голосовые и рассказывать обо всем, что происходит в моей жизни. А вечером я возвращаюсь домой, ужинаю обычно дома салатами. Не знаю, иногда смотрю какие-нибудь фильмы, сериалы. Иногда играю в Nintendo. Сейчас я играю в Зельду вторую, наверное, уже около года, потому что играю я очень медленно. Но я обожаю эту игру, она меня прям затягивает. С Юрой, кстати, в рабочие дни мы практически не проводим время. Мы, я не знаю, может быть, 15-30 минут в день обсуждаем, что у нас произошло в жизни, потому что 2 дня в неделю Юра ездит записывать музыку с продюсером, и оставшиеся вечера Юра тоже чаще всего занят своей музыкой. Поэтому у нас редко бывает совместный досуг в будние дни. По пятницам мы чаще всего проводим время вместе, смотрим какие-то фильмы, и выходные мы чаще всего проводим вместе. Но так, на самом деле, вот сейчас у нас очень отдельная рутина сформирована друг от друга, особенно в будние дни. Ну и ложусь спать я довольно рано, где-то, наверное, часов 10-11 я стараюсь уже ложиться спать, потому что я встаю рано, и потому что, на самом деле, с годами я поняла, что если я не высыпаюсь, портится моя продуктивность, портится мой характер, я становлюсь абсолютно невыносимым человеком ни для себя, ни для окружающих. Поэтому, да, я стараюсь все-таки соблюдать какой-то режим, особенно на будних днях, и не засиживаться. Вот, как-то так. Надеюсь, что это было интересно. Пишите в комментариях, что вы думаете. Если у вас остались вопросы про Amazon, тоже пишите. Я с удовольствием на них отвечу. Если будет много вопросов, запишу отдельное видео. Или голосовух в Telegram. Такое тоже бывает, когда мне неохота записывать видео, я записываю голосовухи в Telegram или пишу посты. Так что, если интересно, подписывайтесь на Telegram тоже, ссылка будет в описании. Если вам понравилось, ставьте лайки. Если не понравилось, ставьте дизлайки. И до встречи на следующей неделе. Пока-пока.